Ecekocam gömleçe, ecekocam gömlete, ecekocam yodiki, ecekocam maranme, ecekocam turenney, ecekocam pripe, ecekocam gömleçe, ecekocam gömlete, ecekocam anergi, ecekocam maranme, ecekocam malleçe, ecekocam yahtatek, ecekocam мяни вай, эчекаде юранар, эчекаде тэп-тэп-тэп, эчекаде олкатай. Мэр амуди мэтнене мэдьевнени мэнчи, абуче мэткэче амонин кончи, эльемче чолник, линик удэктит моролник, водусчир энуник амонин кончи. Вадун лачин. Лукундипе, лечилин, вадун кэдэдэмлэн, нандачилин, матинэн, мэпугочи, натинэй, мит яхтэпэ мэрэльни, мин лачин вал едэйник, агараги чалайлни, кумэрпэдэ сюзэнник, мунур, вадул яхтагат, хуралджэннэн яхтаган, лукун бурэй лэчи ва, вадун мэрджэ мэрчиган. Мэт мэвэйн бурэвэ. Ханикан хада кавейре, мэт сугу жагал тудал. Ханикан йока пондейре, мэт чунгу дагал лей тудал. О, тэнг-тэнг ни мэт мэджуэджэн. Тэнг мэт мэвэйн бурэвэ. Тэнг-тэнг ни мэт чуму муэн. Эмуджин мэт юр пурэ. Мэ ходжэм лей яна спирэд. Эмэ вадун нямака. Ама мэтин чунгдэн сэурэл. Нярэл пурэн аника. Вайы хэлле ми хэлэм. Ан мэт кэрэтэй сагатэй. Вадун өрі мәт ванырғат, амалаған лән лә. Соком спелый голубец, ранний луч блеснул на горы, золотистую пеленою. Он покрыл албай могучим, и сказал я, очарован, «О, мой нежный и суровый, сторож северного края, расскажи мне боль былую, расскажи о том, что видел, горькие времена далекие». Не всегда ж ты улыбался своим детям и кагирам, лик Албая крепкий камень. Только ветер, что ласкает скалы снежная Албая, мне шепнул, зачем волнуешь ты его воспоминания? Сопка спит, по снегам дышит, как медведь в берлоге спит, и, наверное, не слышит, как пурга скулит. Или, может, сон не снится, лето у реки, а над ней пение птица, а не вой пурги. Или под навалом снега, просто ждет, когда сама от себя укроет. Это бесконечная зима. Спи, гора, не печалься. Солнце вверх могли ночей. Верь еще оттают пальцы от мороженых лучей. Жди, пока земля проснется. Зиму проклинай, гора. Ну а я навстречу солнцу собираюсь, мне пора. Окименное чудо. Посмотрите, люди земли, юкагиры костер развели. Пусть он жалок, еще и мал, но как жарок уж и ал. Приходите, братья, к нашему костру, наших песен вкусить простоту. Принесите, подкиньте дровец к нашему костру, наш пожар сердец, чтобы он веселей запел, чтобы звезды крылом задел, и чтоб увидел огромный мир огонек, что зажег Юкагир. Луруадов Албай. Соком спелой голубицы ранний луч плеснул на горы. Золотистой пеленою он покрыл Албай могучий и сказал, я очарован. О, мой нежный и суровый, сторож северного края, расскажи мне быль былую, расскажи о том, что видел в горьких временах далеких. Не всегда ж ты улыбался своим детям, Юкагира, молчалив и неподвижен, лик Албая крепкий камень. Только ветер, что ласкает скалы снежного Албая, не шепнул, зачем волнуешь ты его воспоминания?
о гусях. Смотрите, опять стали петь над нами милые гуси. Хладостными своими песнями начали будить тунду. И ди-ди-ди-ди-ди стали будить. Ведь как бы хорошо ни была другая земля, разве она будет лучше земли, где ты родился, ди-ди-ди-ди-ди, разве будет лучше? Поэтому как только теплеет, гуси к нам спешат, чтобы обладывать оленей, чтобы обладывать и нас. Ди-ди-ди-ди, о, какие они были милые. Вот скоро, очень скоро звезды поднимутся, чтоб ребятам сказать, пора спать. Не буду ждать, когда они об этом напомнят. Пораньше усну, пораньше проснусь. Тогда, может быть, я увижу, как звезды к нашей земле спускаются, чтобы поспать. Правда? Утро. Сна молочная тишина. Только песня на тундре витает, как дымок очага, но не тает эта песня, что еле слышна. Я одними губами ее напеваю, мне грустная и сладко. Холм, как пестрая куропатка, там курчавится наше жилье. Это мама огонь развела, он под темными вспыхнул руками и клубочек живого тепла. Потянула доверчиво маме. Все синее вокруг тишина, как небо вокруг все синее. Так и песня моя все сильнее. Вот она уже солнце слышна, как копыта оленева след. Старый месяц вдали над снегами, старый месяц и вовсе ослеп. И бледнеет, сникает. Вот и я ночи, он в зиме. Роют оленята упрямо и стоит и зовет на холме, закрываясь от солнышка мама.